Ну, а сейчас, как говорится, немножко побалуемся. Самая неоднозначная, неординарная команда Кировского клуба КВН высшей лиги, команда КВН «Ведра Биохима». По воскресеньям культурные люди привыкли ходить не на КВН, а в театр. Некультурные же люди по воскресеньям отмотают, а не выступают в КВН. Поэтому сегодня вам придется смотреть то, что вы заслужили. Кировский микрорайонный театр платит танцоров, а еще и актеров. Представляет вам постановку «Трое из Простоквашино». В подъезде. А я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то подменил. О морях я не мечтаю, я котенком из ведерка еле всплыл. Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь. А как правильно-то? А правильно бы тебе не жрать, а худеть. Не переживай, Матроский. Вот сводим тебя в ветеринарку, и ты потолстеешь. Ой, вы курили-то опять? О, родственников понес. Матроский, оставайся со мной жить. А ты меня не провоцируй. У нас сейчас это по закону запрещено. Сцена вторая. В деревне. Вот расскажи мне, как тебе сельскую ипотеку-то оформили? У тебя никаких документов нету. Усы, лапы, хвост. Вот мои документы. А до ветеринарки у меня еще и СНИЛС был. Шарик, Шарик, а ты почему такой испуганный? Да там паник! Так, стоп, сказка. Слышь, Леха, а ты как хвост приделал? Ты в мою личную жизнь не лезь. Кажется, и хорошо. А так, если чисто теоретически, если я играю в собаку, то я и слово «сука» сказать могу. Так, давайте по тексту. Давайте лучше мы, блохастые друзья, дом выбирать. Антракт. Сцена третья. Подождите, ведь между первым и вторым антрактом небольшой промежуток. Антракт 2. Может быть, тогда и третий антракт сделаем? Нет, третий я уже не вывезу. Сцена третья у дома. Грохочет гром, стоит на крыше Алексей, один удар, баба! И на столе стоит кисель. Ну, я так понимаю, этот дом не занят. Да странный он какой-то. Все зеркала завешены тряпками. Ну, видимо, кто-то некрасивый тут жил. Зато дворец молодежи. Отлично, отмотаем, будет дворец помоложе. Странно, что никто не додумался до этой идеи раньше. Здравствуйте! Ну, в общем, у нас в истории почтальон Печень каждое воскресенье вот такое пухши ходит. Поэтому наслаждайтесь. Я почтальон Печкин.
принес на нашего мальчика газету. Так, не-не-не-не-не. Это газетка для меня. Кстати, знаете, почему все раньше были злые? Потому что у меня под плащом одежды не было. А сейчас? А сейчас все привыкли. Ладно, пишите, вам посылка. Вот это да! Ух ты, мое фоторужье! Балбесный шарик! Мы ведь на эти деньги хотели дяде Федору татуировку свести! Не понимаю, чем вам моя бабочка не нравится. Сцена 4, финальная, новогодняя. Ура, наконец-то, ю-ху-ху. Хозяева! Ура! Мы приехали! Если вы все еще это смотрите, то у нас очень мало нормальных актеров, поэтому маму и папу будет играть один, прости господи, человек. Ой, ну все, добрались наконец-то. Мы к вам сюда 10 километров на лыжах отмахали. Ой, ты Бьорн Талент престарелый. А если бы ты машину заправил, мы бы сюда еще с комфортом доехали. А на что я тебе машину заправил? У нас с тобой еще автокредит не выплачен. А это все потому, что работу надо было нормально искать, а не фрилансером штаны на диване просиживать. Оксана! У меня астма, а я пашу как конь. Конь он и есть конь. Рыжий и как вон. Валера! Валера! Валера, не надо, Валера! Вышла за боксера, терпи! Походу, второй брат был лишним. Давайте-ка заканчивать. Дорогие друзья, для чего мы все это вам показали? А потому что наш город Киров одно сплошное Простоквашино. Здесь по выходным, в воскресенье и не такие мультики показывают. Ветра Бехима! Теперь с запахом поселка. Люди в деревне пьют здоровые, свежее молоко. Жаркое лето, зимы в душу, ходят только прикол. Летом Рожают тысячи овощей и заставляют нас покормить голодных, толстелых! огромных свиней.